Это канал Механик без понтов. Сейчас хочу рассказать немножко о моторном масле, о той проблеме, которая у меня была в начале зимы. Но по порядку. Машина с 97 года, двигатель 2.0, прошел 262 тысячи. Прежде хозяин рассказал, что заливал масло Castrol 10В40. Ну, я ближе к зиме наехал, 8 тысяч, как положено, начал менять. Поменял на Castrol 10В40. Сразу вроде бы ничего, морозов не было. Но потом, как начались морозы немножко, машина заводилась нормально, машина. А вот при прогревочных оборотах 1000, как положено, держала. Потом что-то обороты падали. И начало что-то стучать. Такое впечатление было, что двигатель работает без масла. И это недолго, буквально секунд 30-40. И опять начиналось работать нормально. Я начал искать причину. Найти что-то ничего не мог. Посоветовался с ребятами в гаражах, туда-сюда, на стоянках. Никто ничего не мог мне посоветовать. И тогда я подумал, что может моему двигателю хочется не 10В40, а 5В40. Чуть масла синтетического. Я тогда взял, поменял на 5В40. И что вы думаете? Двигатель просто запел. Начал работать без всяких препятствий. Прогревочные обороты были просто отлично. Заводился он с полоборота. Уже не глючил. Ничего абсолютно. Обороты держит постоянные. Прогревочные. Вот когда нагревается 800, при прогреве начинает 1000 давать. Все нормально. Я тогда понял, что двигатель, который не берет масло, не жрет масло абсолютно, ну там в пределах нормального, 50-100 грамм за 6-8 тысяч, значит надо заливать только на зиму 5В40. Тогда будет все нормально. А на лето 10В40. Всем спасибо за внимание. До свидания. До новых встреч. В следующем видео расскажу еще одну проблемку. Это будет подольше видео. Эта проблемка меня измучила полгода. Это про расходомер воздуха Hitachi. Все говорили, что он не убивает.